Делаем основание камина из гиперпрессованного кирпича. Он состоит из известняка и цемента и прочнее керамических аналогов. Топка французского производства из чугуна. Общая высота дымохода 6,5 метров. Чтобы чистить его было проще, на втором этаже мы установили прочистной тройник. Дымоход закрываем специальным металлическим зонтом. Он предотвратит попадание осадков. Дымоход поддерживает черный цвет топки, он покрашен порошковой краской. Сам двухконтурный, из стали, внутри слой теплоизоляции из силикатной ваты. Благодаря такому сэндвичу тяга будет хорошей, а внешняя труба не будет нагреваться. В общем, мы сделали все для того, чтобы Наталья, Владимир и их гости пользовались камином достаточно регулярно.